Моя бабушка не мыла чайник всю жизнь. Так думали все наши родственники и друзья, когда приходили к ней в гости. Сколько бы я ни пробовала, ни одно средство не справлялось с этим налетом и толстым слоем жира. И в тот момент, когда я все-таки решила его нести на мусорку, мне попалось чудо-средство с ТикТока. Оно якобы отмывает все. Я его решилась заказать, была не была. И я удивилась, что реально отмылся чайник. Чайник, который никто не мог отмыть годами. А по факту потребовалось 10 минут и одно средство. Обязательно теперь рекомендую его всем своим подругам. Кстати, это антижир от Easy Clean, девочки, скриньте. А артикул оставила в описании.